Новое шоу «Играем в крокодила». Никто не должен испытывать спонтанные оргазмы. Хочу всех усыновить. Ну, Николай слезы. Самый влажный. Тогда Я проще что-то сказать. вижу во тьме. А вот тренды новые, суставы старые. Неимоверно душно, мне Когда кажется. ешь, ты уже успокойся. И Николай замыслил недоброе. Тогда Дворяне двигали бедрами. Вот вам, дорогие зрители. это Дмитрий. Убью тебя. Слышали, зрители, а мы это оставим. Туда дуля, туда дым. По улицам водили крокодила. Хорошо, что я играю в спектакль. Следующий вопрос. Легко. Но моя мама против. Не моя. Всем привет! Это Питервиль. Ха-ха-ха! И мы к вам возвращаемся с форматом, который полюбился очень и нам, и, как выяснилось, и вам. Вы часто о нем спрашивали. Итак, сегодня перед вами комментарии золота. Дымное золото, как вы можете заметить. Такой у нас спонтанный выпуск получается, потому что мы в гостях у базы отдыха Ахвенлампи. Сзади нас потрясающее озеро, которое называется Ахвенлампи, которое переводится как Окуневый пруд. «Мы очень благодарим это местечко». И, собственно, где, как не здесь, снять такой вот спонтанный выпуск. Да, в кадре ваши любимцы и знакомцы Кирилл, Дмитрий, Николай. За кадром прекрасная Анастасия, Валерия, а также наши дружочки-пирожочки Алексей и Даниил. Вы готовы? Почитаем немножко грязи. Николай. Ну, заседание объявляется открытым. Поскольку у нас сегодня немножко походный вариант, поэтому мы решили читать комментарии, прямо, так сказать, с пылу с жару, с этого горячего пирожочка. Комментарий от автора Елена Кессельман. Хочу всех усыновить. Неплохо. Вот так бесхозными какими-то мы, видимо, мальчуганами в ваших глазах, что ли, Елена, выглядим. Нет, но мне кажется, что это какие-то такие родительские чувства. Она видит таких задорных, веселых парней и думает, эх, вот мне бы таких троих сыновей, которые каждый день за завтраком я такая, да ешь ты уже, успокойся. Нормально. Елена, спасибо вам большое, но моя мама против. Не моя. Думаю, что и моя тоже. Но вы не переживайте, все Да. в порядке. Следующий вопрос. Легко. Капитан Котоваськи напишет. С детства впечатлена Гарфилдом. И с тех пор всегда хотела себе рыжего кота. Дмитрий, ты свободен? Это было типа так и написано. Дмитрий, ты свободен. Неправда, нет, там написано, Спасибо. Дим, ты свободен. Дим? Да, я немножко Это что, облагородил. амишконство, амикошонство или что это? А мяукашонство. Амяукошонство У меня этого не Ну было. давайте Или- давайте разберемся тогда. Дмитрий, вы свободны? Нет. Не усыновить, Вот ни так, кота да. завести. Так, и что? А что за соцсеть это может быть? Что это про рыжего кота? Что? Я везде Ну, соцсеть одинаковый, может быть получается. вообще любая, потому что у нас ролики везде. А вот что за ролик? Ну там должен быть Дмитрий, получается, в главной роли, правильно же я понимаю? И лазанья. Ну, возможно. Сейчас я какое-то время не вижу ничего, господа. Нет, На самом деле мы иногда будем подвисать, да, действительно, когда дым надувает тебе Щеки. все лицо, да, ты такой, Да, сейчас немножко. делаешь вид, будто бы думаешь. Ну правда не знаю. Ну давайте предположим, вот последний цикл у нас был Дубровский. Тогда Я проще что-то сказать. вижу во тьме. А вот нам подсказывает Валерия, что это за ролик. Ничего себе. А это вовсе не Дубровский, это вовсе танцевальное Это видео. вообще танцевальный Bounce when ролик. she walks. Это же ролик, который у нас под кодовым названием «Тренды новые, суставы старые». Да. Ну, Дмитрий, О, ну что? очень хорошо получается. Получается так. Кстати, надо сказать, что это был самый влажный, получается, Цикл, да. день вообще съемок, потому что было дико, просто неимоверно душно. Мне кажется, мы О, в море, кошечка. какой-то ярви просто и пота вышло из нас в тот день. Ну Ярви да. это по-фински озеро, как нас научил Николай, прямо перед тем, как мы сказали, начали. Ну, кстати, надо сказать, что это хорошо видно по этим роликам. Смотрите, если в ролике потрясающая сзади локация, и мы такие чуть-чуть поблескиваем, это тот самый съемочный день, когда мы потели как не в себя. Да, так что если увидите ролик, где мы блестим, ставьте хэштег «Влажный день». Так, ну что ж, следующий А вот комментарий. хотел обсудить. Я хотел похвалить и вообще обратить внимание на мощнейшие устремления душ моих коллег. Мы тут встретили кошечку,
Выглядит она как кошечка, которая... Как персик. Кошечка Ну, это выглядит кошечка-персик. прекрасно. Но Николай сегодня, Николай же обнаружил недочет один маленький. Не совсем я, но кто-то из нас, да. Ну, кто-то вот прям Настя, рассмотрел. Настя, барыня. Это была я. Ну да, у нас у барыни же есть прекрасное поле, собака. Да, и у нее наметан глаз. В общем, на кошке был клещ. Причем над бровью. Или на брови прямо. На брови. На брови, на кошачьей получается. брови. И Николай, значит, замыслил недоброе против этого клеща. И с тех пор кошечка отдельно, сама по себе, а клещ, так сказать, умер и был кремирован. Спасибо Дмитрию за то, что все Дмитрий, лавры в этой истории Эта история достались до мне. слез абсолютно. потому что Этот план создал я, я, но я тут на влажном глазу просто, честно говоря. на самом деле этим хирургом был Дмитрий. Его золотые руки извлекли. с Но помощью Николай пинцета. держал кошечку, и, кстати, Я- она была очень спокойна, и, Да. судя по всему, ей понравилось. Она здесь гуляет как раз, может быть, зайдет к нам в кадр в И, какой-то кстати, вы момент. ее увидите в небольшом цикле, который мы сегодня отсняли. Она там пересекала О, кадр однажды. А что это вы такое говорите? Что мы тут отсняли? То есть они будут что-то ждать, некий контент? О-о. Может быть, это выйдет после контента сегодня. Да, да. кстати. Можно записать заранее, типа, ну и спасибо, что посмотрели наш контент из Да. Карелии. Да, нормально. Ну что, господа, вы готовы дальше? Да, Полностью. Смотрите, комментарий. золото. Да, 100%. Пользователь Miaru Inst 2 недели назад поставлен комментарий и лайк от автора. От ребенка. В такой приличной одежде они так танцуют. И смайлик вот такой. Ну что вы себе позволяете? Чего вы на меня смотрите? В такой приличной одежде и так танцуете. От ребенка. Я не понял. В смысле? Ну, типа парадная одежда, знаешь, когда тебе готовят вот это на Новый год, только не еда, а костюм. Не трогать его. Эти ботиночки я вообще не беречь, Да. в них шишки не пинать. Всё, Это, я а ты в понял. нем А я танцуешь. в нем танцую. Конечно, но Что это это? может быть все что угодно, где мы, видимо, Танцуем. в помещичьих образах, Скорее всего. Я думаю, где-нибудь еще в грязи, в полях. что они выглядят так достаточно опрятно. Ах, нет, вот нам пришла подсказка. Так что, это всё правильно что получается. Ничего неправильно. А что неправильно? видимо, Помещичьи образы? Костюмы-то приличные, а движения-то непотребства какие-то. вот в чем какие-то. система, всё Мы же понятно. там бедрами двигались. Это где это видано, чтобы дворяне двигали бедрами? Ну, кстати, это Ни у одного Нигде Толстого, не видно. Тургенева не нигде самый написано. вызывающий танец, который у нас есть, Ну, честно тем не говоря. менее, это Он в достаточно юморной. Это в копилочку вызывающих танцев наших, ваших, в основном ваших. Я скромно стою в стороне, не танцую в порядном нарядном костюме. Ребят, я не плачу, это просто слезы. Слезы от этих историй, от этих комментариев, от вашей любви. А не просто золото. Держите, передаю. Пожалуйста. Передавай стакан налево, потому что направо это не дело. О, итальянский комментарий. О, Вот, сейчас prego, поймете, prego, signor. сейчас поймете, почему. Four paws, four wings. 4 лапы, 4 крыла. Там Собакин на аватарке. Мы тоже лайкнули. Так, И там, значит, венчает весь комментарий вот такой жест итальянский. А написано «Ну каков гусь». опа. Ну, Ну, каков гусь? Гусь. В Я каком, понятия не имею, о чем в каком ролике снимался гусь у нас? Ну это все, вот снова пришла подсказка. Какой-то час, и мы бы догадались точно, что это за ролик. Да. Расскажите, о каком ролике тогда идет речь, раз мы уже увидели. Рашмор. Рашмор. Значит, это был один из танцев Дубровского. Цикл я не могу назвать вам название цикла. И романа, по Вот. которому снял. Да, это я не могу тяжело. сказать. Чтобы вы понимали, нейросеть создала танец, а Кирилл переиграл нейросеть. Он взял и станцевал танец, который создала нейросеть. Не, ну я думаю, что Вот кто-то такой это получился. станцевал, потом это загрузили в нейросеть. Но она мы-то это увидели только с переиначила. момента, когда была Да, нейросеть. и мы увидели появилась. уже Да. переиначенный вариант этого танца, и дальше вот когда я его увидел, я подумал, ну надо делать срочно. Да. Прям срочно. Вот мы думаем, что будущее за нейросетьми, а на самом деле будущее за такими людьми, как Кирилл, потому что он делал перенейросетил, получается. абсолютно верно. Каков гусь, а? Каков гусь? гусь? Я эту нейросеть просто... Это просто, это смайлик не той стороны, она хотела вот так. Конечно, Каков гусь, гусь. каков Да, да, да. гусь. Куда дуля, туда дым. Кстати, еще, к слову, мы тут сидели, и Николай сказал, что можно заклинать не заклинапить. Тут Алексей немножко напрягся, а именно заклинать дым. Он сказал, что надо говорить, куда дуля, туда дым. И вот направляешь, и он туда уходит. Ну-ка. Ну-ка, давай на Кирюху. А что ты? Так он и так на меня летит, не переживайте. Не переживайте, у меня достаточно. Ребят. Вот.
Куда Вот гулять, вам, куда дорогие зрители, немного дыма от нашего костра. Кажется, этот комментарий раскрыт полностью, да? Согласен. На, Николай, дальше. Теперь. Чёрт. Кстати, Дмитрий, ваша дуля сработала, все туда улетает теперь. Так, блин. Потрясающая дуля. Мне бы такую. Итак, господа, пишет вам Алиса Малыгина. Как я обожаю этот когнитивный диссонанс. Это, наверное, когда в нарядном костюме. Я знаю, что это. Я знаю, что это за ролик. Так. Мне кажется, это ролик, который мы сделали, где мы попробовали станцевать знаменитую рутину, назову это так, танцевального коллектива DS Crew, хореографии знаменитого Ваганова, который сделал этот танец, и мы, собственно, Дубровским, Верейским и Троекуровым станцевали его. Я прав? Ну, вот, показывает большой первое пальчик. очко этой команде, да. Ну, прочитай мои письма, ты сожги все мои песни. Что ж, Стопроцентное за нас угадание. и за его очко получается. И за ваш диссонанс. Да. Да не, ротом, ты сейчас так... Если у всех легкие, то у Кирихи тяжелые. Все, на Кирюху пошло. По классике нормально. Под этим роликом, помимо того, что там было много просмотров, много хороших комментариев, в разных соцсетях люди пишут, ну вот зачем так делать и танцевать так плохо? Зачем вообще брать чей-то труд, пытаться как-то его переиначить и как-то делать его вот в их глазах каким-то непотребным? И мы уже много лет пытаемся объяснить, в чем система трендов и как они работают. Возможно, человек, который написал комментарий, вот в YouTube, я помню, читал, услышит нас и поймет. Дело в том, что тренды, они повсюду. Такова система тренда. Он становится популярным, и каждый блогер старается этот тренд использовать. Например, переначить в своем стиле, либо попробовать сделать его так, как хочется ему. Меня видно, я вообще с вами здесь. Поэтому мы просто подумали, что было бы славно попробовать станцевать такую сложную хореографию. Для нас она сложная, мы не профессиональные танцоры. Но вот каким-то образом коснуться таланта Ваганова и его потрясающей танцевальной группы. Поэтому с уважением, не обижайтесь. И заплакал опять. Пожалуйста. Спасибо большое. Попробуй перекрыть дым айпадом. Смотри, дым, дуля там. Господа, небольшая замена места, потому что меня дым уничтожил. Просто так, господа, следующий комментарий. Пользователь terrible.py. Посередине Курпатов. Посередине Курпатов. Кто из нас больше всего похож на Курпатова? Я ставлю Либо на Кирилла. Я ставлю на Кирилла, конечно. Согласен, но, может быть, я написала про местность. Город Курпатов? Либо, например, какой-нибудь горный массив. Курпаты. Курпаты знаменитые. Это посередине Курпатов Это снято. снято Это я посередине знаю. Курпатов. 100%. Все мои деньги на то, что это в Курпатах. Ну, значит, если посередине, значит, нас там трое, правильно? Да, и мы, вероятно, танцуем. ну да. Это тоже... Может быть, тот же самый тот же танец? танец, да, Вот. и Кирилл И посередине. Валерия Курпатов. показывает «во». Получается, да, это тот же танец. А посередине Курпатов. Хорошо. Но вы ошиблись, здорово. потому что в этом ролике нету красной... Чего? Таблетки? Кнопки? Что? Таблетки, да. Если бы была гигантская Неплохо. красная таблетка, тогда бы точно... Хорошо, посередине Курпатов. Кто справа тогда? Профессор Лебединский, получается, нет? Да, получается, что так. А слева? А слева мы знаем, что это знаменитый артист, который снимался в «Шерлоке» британском. Да? Мартин Фриман. По узнаванию, я думал, мы известных это таких поп-психологов называем, А. которые на сцене. А Лебединский известный поп-психолог? Добро пожаловать. Я убью тебя. Так, ну что, разобрались. Дело раскрыто. Дмитрий? Я убью тебя. Лодочник. Пользователь с ником 1076, нижнее подчеркивание, Зара, Ага. пишет. Здорово, Димон. Здорово, Она Димон. пишет, Чё здорово, как в Димон. Карелии? А дальше комментарий. Малыша надо было поставить в середину и выдвинуть вперед. Ха-ха-ха, вот такой смайлик. Ну что, это точно, опять же, этот танец 100%. И Валерия ставит большой палец. Эти комментарии ни с чем не спутаешь, конечно. И это я на вашем фоне выгляжу как малыш, да? Я даже не замечаю никогда, что ты выглядишь как Я малыш. тоже. Ну, У меня незнакомый нет, человек. А просто, честно говоря, у меня никогда не было даже этого, проблемы или комплекса. Комплекса. Да, не было. А потом вот в связи с тем, что комментариев количество резко увеличилось в моей жизни, и все такие, да коротышка, карлик, вот это вот. Все такое, что, почему? У меня как бы не было этой проблемы, вдруг она появилась. Хотя это не проблема была. Но они проявляют заботу, они пытаются вас как-то вперед, Дмитрий, поставить. Но они-то надо не... было, пацаны, Они-то надо не было знают, поставить, они-то чё? не знают, что у вас нет с этим проблем. Есть моя версия, это опытный школьный фотограф, но из тех еще из наших 90-х, когда всех долго-долго Да, фоткали, да, поэтому да. выставляли, и он такой, малыша надо было вперед поставить, не видно его там, Не, что ну, вы. в конце концов, Дмитрия там хорошо видно. Да, да. Не, целом, не то, да. чтобы вы стояли вот прям, вот мы с Колей так вот, и там тебя вообще никак не видно. Оп.
Без кумовства, как говорится. Не двигайте своих вперед. Да. Наберите в грудь воздуха побольше. Так, я готов. Подождите. Выпускаю. Господи! Так написано. Я только от усов перестала испытывать спонтанные оргазмы, а вы бакенбарды отрастили. Я старая, со мной так нельзя. Простите, пожалуйста, Enjoy Black 1012. Вкушай черное, просто, чувак, наслаждайся Наслаждайся черным. черным. Черным 1012. 10-12 Во-первых, год мы- рождения, если человек говорит, что он старый. Во-первых, мы приносим прощение за спонтанный оргазм. Никто, слышите, никто в этом мире не должен испытывать спонтанные оргазмы. Почему? А может быть, это Помимо своей хорошо? воли. Нет, а может, это хорошо, на самом деле. Может и хорошо. Так что, может быть, У и меня здорово. просто давно не было спонтанных оргазмов. Все какие-то запланированные, все какие-то. Ничего себе, Николай, как Очень вы себя чёткие. контролируете. Да, тренировки. Годы. Так, а ролик, интересно, какой? Я не смотрю пока в подсказку. Ну, смотрите, там, Я значит, тоже не там смотрю. помимо усов есть еще бакенбарды. Значит, это может быть либо Дубровский, либо Либо Обломов, Чацкий, либо Дубровский. Чацкий, Обломов. Ставлю, что это Дубровский. Ролик с перевоплощением. А как ты так поставил? А я ставлю на то, Ставлю что Лера и Настя перелопачивали в основном свежий. Да-да, то, что загрузилось. да. Это Ну, Дубровский. получается, да, Валерия показала нам картинку, да, это Дубровский с перевоплощением. Нормально. О, сегодня Дмитрий, ну очень вы прям- трогательный выпуск. Реально, могу мы только- так- Да, мы столько друзья, не ваши плакали, никогда. комментарии, На мокром они месте. просто выбивают из нас слезы. Ну каков гусь? Так, господа, вы готовы к комментарию? Да. Который Если золото. Давай. Конечно. Пользователь под ником OK, нижнее подчеркивание new, нижнее подчеркивание name. 13 недель назад. Танец маленьких бровей затмил в этой концерте все. Это как-то всё. связано с комментарием предыдущим, где говорят, что маленького надо вперед выдвинуть? Да, это продолжение Маленький того человек, маленькие комментария. брови, вы считаете, или Я что? думаю, что нет. Я думаю, что это вообще не со мной связано. А И кто не- у нас? Вполне возможно. Давайте решим, кто у нас самый мимически, получается, Я одаренный. уже чувствую намек просто жесткий. Кто мимически одарен у нас? Но у Николая самые яркие брови из всех. нас. Ярко выраженный. Ну, Да. там написано маленькие брови, а у меня не маленькие. У меня гигантские брови. Как у Колина Фаррелла. Ого. Ну вот нам Валерия показала картинку. Это И снова. перевоплощение Дефоржа в Дубровского. Ну, да, брови. Ну, может быть, у меня, честно говоря, у меня вот здесь вот обильная волосатость, а по краям не очень обильная. Возможно, на картинке выглядит, что у меня брови вот посюда. Будто я их подбриваю. Хорошо, а как это связано с бровями? Танец маленьких бровей. Туруруруруру, туруруруру, пу-пу-пу-пу. Танец маленьких бровей затмевает Хорошо, все ладно, вокруг. не знаю. У Ну, Николая слезы. Ну, такой комментарий жесткий. Я Так, говорю, моя проклятое место вообще. Здесь ой, гораздо а как проще. приятно, что танец написано с ером. Да. В этой концерте все очень, очень нравится. Человек Очень нравится. стилистически поигрался с нами. Дима, Это ни клево. слова больше, я уже рыдаю тоже. Поехали дальше. Я Вот, понял. Да, вот вот. это нормальный комментарий. Вот это. Я тут невозможно прочитать. Без слез? Без слез невозможно прочитать ник, потому что он автоматически предложенный ютубом ник. А комментарий звучит так. Так? Идите лечитесь, пока не поздно. О, ну это, Ну, во-первых, поздно уже. Да, Вы смотря знаете, чем мы болели. мне кажется, я знаю, под каким роликом это может быть. Мы снимали небольшой цикл с банным комплексом «Жар-птица», Так, и там был один танец, который мне очень понравился, но он выглядит максимально кринжово. болезненно. Если говорить, если Где говорить мы на наш трясем язык, головой. где мы совсем сумасшедшие, мы трясемся как ну, просто в таких конвульсиях. Мне кажется, что когда человек, неподготовленный к нашему творчеству, посмотрел, просто ему выпало в рекомендациях это видео, Он подумал, думает, что мы хапанули леща. скорее всего, что мы Клеща. сошли с ума вообще. Энцефалитного. Еще, Да. еще. Ну вот, в общем, мне Прыща. кажется, что это тот ролик. Нет, Валерия? Да, это тот ролик. И щелкаем как орешки сегодня. Да, ну просто. потому что действительно, надо сказать, что оригинал ролика мне взорвал сознание, я не мог отказаться, хотел его снять обязательно. Понял так. Николай, Да, благодарю. перерывах. Давайте меняться, если что, я могу порыдать. Я могу сейчас пересесть. Дмитрий порыдать. еще не рыдал, кстати. Пошли, давай, я поменяемся. пойду, Колян, пока ты читаешь. Я еще надымлю себе Не, сразу. красава. О, хорошо как. Драма в одном акте. Давай. Что я только что посмотрела?
И почему в комментах все в экстазе? Вот такой Фейспалм, да? фейспалм, да. Да. Почему в А, комментах? Да, все. Вот Так давайте всё. решим, что же она все-таки сейчас посмотрела. Это в Ютубе ты Наш ролик. смог по интерфейсу Да, понять? да, это YouTube. YouTube. Я думаю, это опять танец DS Crew. Да, это та самая красивая люстра. И это тот самый красивый танец, где... Ну да, да. Где было много очень восторженных комментариев, что мы тоже сделали этот танец после Стагниенко. Да, кстати, вот мы еще не рассказывали эту историю, Да. что мы же делали вообще не с оригинального танца, а это был танец, который немножко переработан для... Я не знаю. как это называется теперь? Игра? Или как это? Концерты. Концерты, Концерты. да. Называется шоу-концерты, где ребята из DS Crew станцевали вместе со Стагниенко этот номер, и они немножко его видоизменили. Собственно, упростили, и вот ту простую версию мы использовали как референс, собственно. Вот, но я прекрасно понимаю людей, не все воспринимают такой формат, но что поделать? Мы рассказывали вам уже, как работают тренды, поэтому... Раз уж мы взяли такой психологический тон, это совершенно нормально испытывать вот это чувство, которое вы испытываете, когда всем, многим что-то нравится, а вам не нравится. Ну, действительно, начинаешь себя чувствовать странно. Почему так? Ну, все Конечно. нормально. Ваши чувства, ваши эмоции законные. Скидывайте все в комменты. Вот так вот делайте. Конечно, А мы потом это у костерка или где-нибудь еще переработаем. конечно. С радостью. Удачки, любови, респект. А вы вообще перерабатываете комментарии? С радостью. С радостью. Всегда, когда есть возможность переработать, я непременно переработаю. Хорошо. Итак, это очень хорошо. Значит, человек под ником Барановский Артем, мы никогда не узнаем настоящее имя человека. Вот это Вот да. он как раз придумал максимально неугадываемый ник. Примитивная тошнотина. И музыка, и волосятина на лице. Волоснятина. Но тут волоснятина, вы Я- знаете. я обожаю этот коммент. Примитивная тошнотина и музыка, и волоснятина на лице. Самое забавное, что здесь запятая потерялась, и она вместо того, чтобы оказаться после слова «музыка», оказалась в самом конце предложения. Но суть не в этом. Либо человека это действительно тошнило в этот момент, и запятые расставлялись, ну, как бы уже где просто в конце отсыпал просто такой. Ну что сказать, это, скорее всего, наш любимый танец уже за этот выпуск, полюбившийся всем, да? Да, это тот самый танец. Но, с другой стороны, а почему не обсудить его как можно больше, если он, один из последних, который прям вот так вот завирусился и действительно собрал просмотры. Но, с другой стороны, слушайте, любой отзыв — это отзыв, любая активность — это активность, поэтому даже когда он пишет такой комментарий, он нам помогает в этот момент. А мы, собственно, не обижаемся, потому что мы принимаем ваше мнение, поэтому... Примитивно ли? Достаточно примитивно. Согласен. Тошнотина? Да у каждого свой вкус. А волоснятина была? Была. Была. Все по факту. Не придерешься, получается. Конечно, получается. Хороший комментарий, Барановский Артем. Ну вот. Сказала бы, шпендик всякого найдет. Скобочка. Ну, улыбающийся смайлик как бы. Все. всё. Сказала бы, ни одного больше нет знака препинания. Сказала бы, шпендик всякого найдет. Хорошо, что не сказала. Или сказала бы. Ну, Шпендик это какой-то брат вот этого малыша. Шпунтика? И там карлика, мне кажется, это вот в эту сторону. Шпендик. Почему Так. мне именно попадают сегодня эти комментарии? Шпендик всякого найдет. А где-то, а что это за видео, что я бы кого-то искал или кого-то нашел? Что это? О чем речь, может быть, непонятно. где Шпендик ты- всякого может быть, ты найдет. где, Может быть, это вообще речь Может, не обо где-то- мне? Может, где Верейский пристает к Да, Маше. к Маше, скорее всего. Мне кажется, это из того. Вообще нет. Нет, Вообще, разве? речь, видимо, вообще о шпендике. Это мы опять разгоняем тему коротышки. да? это не из Дубровского. Это не из Дубровского, правильно? Слабосильный? Ну, Дима, это вообще Дима- не про Дима Диму. то сильно есть он сильный. Со слабыми силами. А, Не, ну это не Дима про Диму. сильно Дима сильный. слишком сильный человек. Сильно-сильный человек. Так, ну знаю. это не Дубровский, правильно? нет. Валерия показывает, что это не Дубровский. Валерия показывает нам рубить. А мы играем в крокодила. Валерия. Там Рубика внезапного золота. крокодила. Кстати, комментарий золота превращается в комментарий Кто-нибудь крокодила. разверните камеру, там сумасшествие Слушайте, происходит. кстати, офф-топ. У нас была такая история когда-то давно. Мы хотели предложить такой формат, как игра в крокодила. Вы нам в комментариях можете написать, интересно вообще рассмотреть такой Кстати, формат, да. как мы бы играли, или к нам бы кто-то приходил в гости и с нами поиграл в крокодила. Вы там, пожалуйста, накликайте, дайте свои развернутые ответы или лайкосы, или что-нибудь накидайте, а мы поймем, надо это или нет, или А мы есть? себе нафантазировали. А есть эмодзи крокодила вообще? Да. Вот, давайте тогда пишите вот эмодзи крокодилов, если их можно поставить. Да. Будет здорово. О, прикольно. А, вот, наконец-то пришла мысль светлая сначала. Все, понятно, точно. Валерий. Это А теперь опять же, она- это А, опять ну же всё цикл понятно. из Да. банного комплекса. Леша, сдавай
А что? Что? Расскажите про шпендик. Ну, конечно, где Дима нас... Веник. Все, нам подсказала Валерия, что же это было за видео. Это было видео, где я шлепал вас веником По всему банному по комплексу. всему банному комплексу. Да. Спасибо Особенно- за этот комментарий, но вы ошиблись. А особенно спасибо Насте за то, что пояснила, что такое шпендик вообще, Да, потому что мы кстати. долго не понимали. Слабосильный, как коротышка, да? или что? Человек невысокого роста. Не преувеличивай. Ну, Дмитрий, вы сильный. Вы матерый Дмитрий. Я даже не знаю, что такое. Следующий комментарий состоит всего из 2 слов, поэтому, возможно, Ой, это ускорит процесс. возможно, кстати. это название следующей книги про Гарри Поттера. Гарри Поттер и Шабаш Геев. Опа! Ну, наконец-то попал в комментарий золота, вот такой комментарий. Шабаш. Нормально. Смотрите, сколько эмоций вызывают эти комментарии. Возможно, комментатор заподозрил нас в нетрадиционной ориентации. Это не так. И заодно в колдовстве, в каком-то шаманстве, что тоже не Еще так. мы собираемся и делаем какие-то гадости в своем волшебстве. Да. Ну, это все неправда, что вы думаете. Но любопытно, что у вас такой полет фантазии. Да и Я бы- оскорбление геями так себе оскорбление, поэтому... А да, даже не видно, что человек пытался оскорбить, мне кажется. Он просто... Ну нет, но он же как, у него есть какая-то негативная... Есть какой-то заряд. Да, негативный заряд, и он Ну, почему-то думает, что если он называет нас геями, мы такие, о, господи, мы должны перестать это делать. Может, Нет, это просто имя и фамилия. Шабаш геев? Шабаш Геев. Точно, неплохо. Просто пришел, написал, отметился. как комментарий. Очень приятно, Шабаш геев. Дмитрий, Кирилл, Николай. Будем знакомы. Ладно, больше не выжить ничего. из этого. Поехали дальше. О, ну это отлично, хорошо, что это мне попало. Господа, значит, человек под ником Хозяин137 5 месяцев назад оставил комментарий: «Отлично двигаешься, кастрация тебе пошла бы на пользу». Нормально. Постойте. Показывает это комментарий не к нашему видео. Но ведь они мешают плохому танцору, а здесь уже хороший. Нет, так значит, может, уже, может быть, там плохо станцован, откуда мы знаем? Он Может быть, говорит, это хорошо танцуешь. отлично двигаешься, но не танцуешь. Кастрация тебе пошла на пользу, Ну, отлично. а не пошла бы. Пошла! Так вот, он и говорит, что типа отлично двигаешься. Блин, Теперь тогда ничего не получается, мешает. давайте заново, как будто ничего не было. Отлично двигаешься, кастрация тебе пошла на пользу. Кто-то знает наши секретики, черт возьми, откуда идет слив. Кто-то следил за нами в ветклинике. Черт! Это твой хозяин. Ты даже написано хозяин. Конечно, он все Она знает. такая смотрит, ну мой кот. Ну что это такое вообще? Ну, пошла на пользу. Ай, Ну что могу сказать? Да, Ничего. Да, но если хорошо двигаюсь, значит, ну, все хорошо. Все, значит. ничего не мешает. Конечно. А погодите, а что это за ролик? А помаши пока это что. Давайте, легко. Дмитрий. Nails, hair, hips, heels, ass, fat, lips, real, purse, full, big bills. Это Димкин танец. Димка танцует? Димка Чацкий танцует на фоне дворца. А. Кастрация пошла на пользу. это же Давай вот my так вот. hips, heels. Вот, я один тогда пропущу, хотя я могу его быстро просто прочитать. Давайте прочитаем. Не, он не про геев, он там просто... Опять мне почему-то сегодня попадается комментарий про себя, непонятно почему. А как вы это знаете? Да там написано чертовски привлекательные мешки под глазами. Можно сразу определиться, кому адресован этот комментарий. Спасибо вам большое, между прочим. Очень Да, приятно. а вот следующий комментарий реально прикольный. Спасибо вам большое за Пользователь, неприкольно. опять же, с неустановленным ником, там куча этих самых цифр, как пароль. Нет шарма. Точка. Ну нет шарма! Было бы прикольно, если бы это был комментарий под роликом «Долой уныние». Там Дима стоит «Долой уныние! Долой уныние!» И человек такой «Ну нет шарма! Нет шарма!» Что не делай просто. Человек психанул просто. Ну нет! Там как, что там Фельштинский кричал в этом видео? Скучно, неинтересно. Все. Ну нет шарма! И все. Ну это прикольно. Что за ролик? Комментарий. О, Николай. Ну, О, блин. Николай. Это новогодний цикл, который мы А делали. что я там танцую? Это Траволта. Траволта, да? Да. Да, пожалуйста, кто там должен? Конечно, я ему Кажется, открою, кажется. чтобы было поудобнее. У Николая нет шарма, поэтому Понял, ему нужно понял. помогать. Давай. Шармируй, Николай. Здесь все коротко и понятно. Это Так. совет скорее. Хорошо. Ребят,
Прекращайте три точки и краткое заниматься. Ага. Ню. Ну, тут легко. Нет. Следующий комментарий. Нет. Вот, смотрите, вот комментарий, который объединяет в себе и некоторые недовольства, и в итоге спонтанный оргазм. Недовольство. И Диана написала нам. Вот вроде глупость несусветная, а как красиво. ну, это блеск. Это, в принципе, она просто наш маленький девиз сформулировала. Таков Ну, наш глупо, девиз. глупо, но Мы с этим движемся вот все дальше и дальше. Глупость несусветная, но вроде красиво и интересно. Что за ролик? Ну, Понятия не имеем. любой наш ролик вот под таким комментарием. Глупость несусветная. Пожалуйста, да? Дмитрий. Моя очередь. Ага, Маша, все, пожалуйста. кошечка открыл просто. Да. Комментатор. Швейк. О, бравый. Приятно. Хоть и похожи вы, дворяне, на содомитов, но в артистизме не откажешь вам. Поэтому подписка однозначно. И лайк мой простонародный вам. Но тему содомии я с повестки не снимаю. Хотя что с вас, дворян, возьмешь? Ну, кайф. Я же. так понял, Это же что круто. этот строгий учитель нам написал в дневнике содомиты, но пока простым карандашом. Да-да-да. Пока карандашом. Я с повестки не снимаю, но потом, если что, сотру и ручкой напишу. Да, ну тут очень много ошибок. Не, ну, мне нравится, Не что знаю. хоть вы и садомиты, я подпишусь все равно. Ну да. Хотя в артистизме вам не откажешь, ребята. Ну, поэтому вот, Да. А, Да, так- поэтому подписка однозначно и лайк простонародный. ну, все-таки ладно, да. Содомию с повестки не снимаю. Просто Итак, есть сегодня мы узнали, что артистизм перевешивает содомию. Да-да-да. сталагмиты, садомиты. А, это, мне кажется, Пушкин. Пушкин и Пущин Пушкин и Пущин, на получается, да. выпускном Да. зажигают. Everybody knows this right here. Your mother, your father, your sister, your brother, abuela, your abuelo, everybody sing along. А, не грози царскому селу, да, отличный ролик, кстати. Садомиты проклятые. Так, господа, следующий комментарий и от того же автора. Опа, швейк. Швейк. Швейк, погнали. Швейк X2. А в хлебало, любезный, не желаете ли? Я нет. А вы? А вы? Нет, нет. Я бы получил следующий комментарий. Почему бы А и за нет? что это? За что? За какой ролик? А, Потому что это what the fuck are you doing awake? The fuck are you doing awake? Do you have any idea what time it is? да. Sitting and scrolling all night. Ну. Да, это где Пущин мотивирует Пущин Пушкина. мотивирует Пушкина, да, Коуч. заставляет его Коуч спать Пущин. по ночам. Но если дословно разбирать английский текст, то Пущин ругает Пушкина за то, что тот всю ночь сидел и скроллил, да? Да, ленточку. Поэтому, вместо того, возможно, чтобы мы спать. раскрыли преступление, и Швейк просто обожает по ночам сидеть в сети, и ему не понравилось, что на него с экрана кричат. Он говорит, да в Ой. хлебало не хочешь? Ага. Вот так вот. Вот так я Давайте. рассказал. Дальше. Костюмированные болванчики. Хоть Пушкина оставьте в покое. Не морайте грязными лапками. Мяу. Чао. Не, они тут не такие уже не грязные. Ну, Нормальные что? лапки. А что? Тут что? надо разобраться. У нас каждый из нас играл Пушкина. Да, это я играл. А, ты это... это А, в это этот. танец. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? За Пушкина люди обиделись, за Пущина не обиделись. Не обиделись? а Все в чё? порядке получается. Нет, на самом деле мы не пытаемся грязными лапами трогать Пушкина, мы на самом деле с уважением это делаем, наоборот, как бы показать, что Пушкин классный. Мне кажется, раз уж у нас это такой выпуск ламповый, теплый и простецкий, то можно тоже опять поговорить простыми словами об этих избитых темах, что нам кажется, что ореол такой недоступности и какой-то святости, небожительства вокруг классиков, ну, это не то, что сильно круто. То есть можно и нужно их представлять обычными людьми, шутить про них, узнавать какие-то истории, тем более, что мы во время этих своих циклов про авторов очень много про них фактов находим, и там они тоже порой себя ведут как болванчики, костюмированные. Ну, то, кажется, это некостюмированные. были живые люди, конечно. Да, они живые, и поэтому можно возводить их на пьедестал, это ваш выбор, а наш выбор рассуждать о них как о существах из крови и плоти и умиляться этому. Комментарий сразу скажу, что, в общем, довольно позитивно, потому что в конце 3 скобочки стоит. Судя по всему, по усам текло, но в рот попало. Нормально. Но это Да. получается, что мы напились, и нам весело, Ну, правильно? типа того, да. Подбухнули мы как будто бы немножечко и что-то там танцевали, видимо. Наверное, да? Наверное. Что это Или за просто веселились. Господа, мы часто шутим в наших комментариях, что нам на троих больше века,
И вот тут подлетает такой комментарий. Человек под ником n.m. 3 великовозрастных дурачка и 3 смайлика. Абсолютная правда, я считаю. Это как будто статья на Википедии про Петервиль просто. Можно так и назвать. Нет, просто когда мы умрем, и пройдет куча времени, и фильм про нас назовут 3 великовозрастных дурачка. И скобки. Сегодня очень смешно. Мы что-то делали, и Николай такой: чем я занимаюсь? Боже, чем я занимаюсь? Боже, что я делаю? Это было очень А мы весело. Николаю показываем, что там бедра должны какой-то счет, что-то делать. А, ушимчи. Я 2 прочитаю. Один в копилку к предыдущим. Когда эти полудурки дурачиться перестанут? Никогда. Никогда. Ответ Опять дурачиться? пластический ответ от Дмитрия. И второе, просто здесь еще автор этого, человек с ником Сталинок, и он говорит: вы что, семинаристы? Я не знаю, Сталин? я узнаю это из Дзена, и я еще, по-моему, отвечал этому комментатору что-то, и все пытался выяснить, почему семинаристы. Да. Если вы нас смотрите, объясните нам, почему семинарист. Ну да просто, да, мы семинаристы. Все. Нет, Садомиты или семинаристы? мы выбираем семинаристов. Ну, официально семинаристы. Да. Получается, семинаристы, содомиты и шпендики. Так, Дмитрий, ну давайте, последний комментарий вам. А вот и нет. А Потому что. Почему? Шкатулка Нет, закрывается. шкатулка закрывается. Сундук со Разве сказкой. вы не помните? Ну, зритель-то, по крайней мере, точно помнит, что последний комментарий мы всегда переносим на следующий наш выпуск. Мы почитали сегодня новую порцию комментариев, повеселились, подмерзли. Поплакали. Да. Рассказали вам о наших планах. Починили кошку. Да, починили кошку. во-первых. Напоминаю, что мы говорили здесь о кое-чем, про игру в крокодила. Обязательно мы вас очень просим написать в комментариях, интересен и любопытен ли вам такой формат. А как же колокольчик, да? Оп, чтобы колокольчик ваш. Ну-ка, Конечно. прожмакать надо жестко. Колокольчик, чтобы вы не пропускали наш Да, новый и самое выпуск. важное, чтобы у нас дальше происходили наши потрясающие встречи, и чтобы дальше мы могли отвечать на эти потрясающие комментарии, пишите комментарии. Даже если вы хотите нас разнести в клочья, чтобы просто пух и перья летели, обязательно пишите, не останавливайте себя. А если вы даже вот в этом напряжении негативном еще лайкните это видео, будет вообще замечательно. Будет прям вот. Ну а если вам любопытно, что происходило до этого выпуска и во время съемок сегодняшнего дня вокруг здесь и всякие доп. Материалы, Эксклюзивный, я бы так сказал. спасибо, идеальное слово для этого разговора, эксклюзивные материалы, проследуйте, пожалуйста, если вы в России, на Бусти, если вы не в России, то на Patreon, и поддержите там творчество Петервиля подпиской. Мы вам очень благодарны, если вы это уже сделали. Здесь или здесь появятся имена наших суперблагодетелей, которые помогают нам. А где они тогда? Здесь, вот здесь. Здесь. Вот они. Вот они. Горяченькие такие. Ох. Как раз огонек уже успокоился, тут тепло, вот они тут греются, сидят у А нас. ты подложишь звук, что мы жмакаем так? Мак-мак. Мак-мак. Пип. А я так еще руками двигаю, он подложит там красивые А. огоньки. Слушайте, парни, ну до слез вы, конечно, До тут слез, речь согласен, последнюю просто. раскатали. Ну Просто что, я весь хочется слеза. еще раз поблагодарить замечательное местечко, где мы вот с моими друзьями находимся. База отдыха Ахвенлампи. Вот здесь так уютно, так хорошо. Чуть бы потеплее, но Карелия — кайф. Спасибо Чистый кайф. всем окуням. И спасибо всем гусям. Чао! Пока.